ребята, играем метель. Сейчас пройдем все 4 главы. Назад. Начать игру. Сегодня работа немного затянулась. Первая глава. Да, всем привет, ребята. Нужно выбираться отсюда. Сегодня мы пройдем главу 2, 0, 204, 20, 2, 0, 4, 8, 2, 0, 4, 8. 2, 0, 4, 8. Угу. Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. 2, 0, 4, 8. 2, 0, 4, 8. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ты не заметит, не заметит. Ну все, перемотала. Ну, паузу поставил. Видимо, Конечно, показалось. Вылезаем. 2, 0, 4, 8. 2, 0, 4, 8. Восемь, 4, 0, 2. Черт. Кто это там шумит? Панель управления я выключу. Ну ладно, продолжаем. Конечно, показалось, Видимо, что... показалось. Угу. Ты не знаешь, что это, да. Поздно. Все, реклама прошла. Сразу же дверь. Что здесь сесть? Наверху ничего. Рукоят. Уже новая гайка. Ключ. Сейчас мы... Шука мне понадобится. Это возвращаем. Что мне еще надо? Черт. Что это за шум? Я сейчас посмотрю, что там. Ну все. Опа. Ну что он сказал, Хэм, видимо, показалось. Уходим. Ну, часто снова сюда придет. Сейчас мы это просто... И сразу смотрим, что там. Твою же мать. Какого черта? Есть что? Видимо, показалось. Сказал Хэм, видимо, показалось, так что мы сейчас уходим. Ключик-то есть. Что ты там принешь? Болторез. Честно, наверняка нам только дверной засов нужен. Скорее всего, в кислоте ничего не будет. Да, можем даже не проверять. Ну, да, проверять. Ну, конечно. Твою же мать. Что это за шум? В главе Адель пройдем очень быстро. Давай, давай, быстрее.
возьми! 6. Шесть есть. Шесть. 6-0. Давайте наугад. 6-0-1, 6-0-2. 6-0-1. Посмотрим. Подписчик. Сегодня у подруги была вечеринка. Смотрите, проходим без третьей головы. Ладно, без третьей. Что она мне всегда бесила. Нужно поскорее найти выход. Нет, ящик мне надо оставить закрыто. Здесь у меня нет огурчики. Надеюсь. Где? Я видео снимаю. Можешь смотреть. Что здесь? Где дверная ручка? Ее нет. Отлично. Это реально где она? Нет. Что за шум? Пусть я смотрю. Нога! Ага! Попалась! Ладно, вот Нужно вторая поскорее попытка. найти выход. А где? Лунатик. Нет. А реально. Что, от меня любите прятаться? Ну, давайте. А пароль ты там. Как, как я тогда эту фигню должен был найти? Я же его еще плюсом только скачиваю. Нет. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру.
Надеюсь, он ничего не заметит. Лунатик пришел. Погоди-ка. Я лунатиком теперь буду называть. Ну, вроде все на месте. А ты куда? Попалась! Думал, он сейчас через стены пройдет. Он через стены пройдет. Что это такое? Сейчас лунатик придет. Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Я это включил, понял то, что параллель можно брать. 1, 2, 6. Лунатик уходит. Все, лунатик ушел. 1, 2, 6. Проклятие. Ты что там шумишь? Лунатик идет. Тё, только что дверь закрыл. А лунатик-то дверь оставил. Подарочки. Ладно. Сейчас нет подарков. Я уже последний раз эту дверь открытую, да, оставлял? Эту дверь тоже открытую оставлял. Ну ладно, если буду все равно. Ой. Сюда. Блин, ему это надо было дать. Давайте. Это сюда может положить? Значит, не успею. А что надо сделать-то? Точно. Проклятие. Что за шум? Вроде все на месте. Ну, вроде все на месте, идем. Он не закроется, когда выясним. Да не хочу я. Я видео снимаю. Сейчас нам надо сюда. Нет. Что там шумишь?
Сейчас она туда уйдет. Я там дверь закрыл, не видно. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну ладно, если не закрыл, то блин. Кто открыл дверь? Нет. Что мне сейчас надо делать? А я эту возможность потерял. Блин. Надо было заново. Все заново. За шум. Нога! Ага! Попалась! Ну, короче, я пробовал, у меня что-то не получилось. Ладно, давайте Адель Как же пройдем. мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Но я не смог, ну что это? Я не понимаю, как это все проходит. Решайте свои проблемы сами. Я один раз делал, попробовал, ну ладно, 2 раза попробовал, но не получилось. Я не пойду. Тише, тише. Черт. Что за 3 минуты это все пройдет? Меньше, намного, за 1 Срочно минуту где-нибудь спрятаться. и больше. Ну, меньше 2 минуты, Попробуй ладно. за дверью. Меньше 2 минут. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Ну что, пришло время покончить с этим. Да, ты там иди. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Ах ты тварь! Я пока-то скорость 3.